Каждый храпящий умрет от апноэ, просто ему нужно дожить до этого момента, то есть некоторые умирают раньше от каких-то других сопутствующих заболеваний. 5 часов периодических задержек дыхания, это то, что мы говорим апноэ, то дышит, то не дышит, вызывает необратимые поражения клеток мозга. Это клетки Пуркинье, они отвечают за координацию. Это важный момент, потому что это происходит у детей. И у детей, к сожалению, к большому, сейчас это архичастая проблема, просто это не диагностировано.